Церемония «Серебряное дерево» проводится уже в четвертый раз. По традиции она организуется в поддержку творческих талантов и оценки их успехов. Для человека искусства премия является особенной, ведь награда государственная. Обладатели статуэток, кроме самого приза, получают и денежное вознаграждение. В этом году его размер составил 3 миллиона тугриков. Каждый год мы улучшаем процедуру награждения лучших творческих лиц страны. Претендентами премии становятся участники государственных и международных конкурсов, турниров, выставок, фестивалей. Те люди, творческие успехи которых имеют наиболее высокие результаты. Также хотелось бы отметить, что с каждым годом денежные вознаграждения тоже увеличиваются. Если два года назад общая сумма наград была более 130 миллионов тугриков, то уже в прошлом году составило 320 миллионов. Всего номинаций 6. Лучший певец, танцор, композитор, режиссер, актер, декоратор. В этом году номинантов было 26. В итоге лучшим режиссером назван Наранбатар за поставку спектакля Сын неба об императоре самого первого монгольского государства Мадун Шаньюй. Лучшая актриса Сарантуя. За главную роль в постановке Мать Аралма. Известное произведение на тему отцов и детей вновь вышло на сцену через 30 лет. Лучшим актером признан артист драматического театра Болт Эрдене. Сразу после того, как мне предложили сыграть главную роль спектакля «Матери Аларма», я почувствовала какая-то большая честь и в то же время большая ответственность. Ведь сама роль нарицательна. 30 лет назад в этом спектакле участвовали лучшие актеры страны. Эта постановка была невероятно популярной. Я все думала, смогу ли я сыграть ее так же блистательно, как заслуженная артистка Лхадулам, и донести до зрителя весь драматизм. И, конечно, надеялась сыграть, если не лучше, то хотя бы так же достоверно. Благодарю режиссера за то доверие, которое он мне оказал. Ведь в спектакле я играю сразу две роли – императора и главного шамана. Хотелось бы поблагодарить своих коллег по театру, а также Министерство культуры за столь большую награду. Ведь премия дает творческому человеку большой стимул творить дальше и делать еще больше. Лучшим исполнителем, как и прогнозировалось, стал солист театра опера Амартовшин. В прошлом году он завоевал серебряную медаль на конкурсе вокалистов имени Чайковского в Москве. Как известно, эта награда в музыкальном мире сопоставима с победой на Олимпиаде. Петь оперные арии – это сложная работа. Она требует от человека очень большого таланта и труда. Я являюсь солистом театра уже третий год. Получить столь высокую награду для меня, как для молодого исполнителя, очень приятно и волнительно. В дальнейшем, конечно, буду стараться еще больше. А лучшим декоратором назван художник Ганбатер за работу в опере «Аида». Созданные им декорации действительно стали одним из украшений знаменитой оперы «Верди». Денсма Турмунг, Аист, Монголия.